Привет, друзья! Вы на канале Напольных покрытиях, и с вами я, Роман Пополам. В этом видео поговорим о ламинате раскладкой елочкой, а точнее о конкретном ламинате бренда Berry Alec. Коллекция ламината елочкой под этим брендом выпускается уже не первый год, называется Шато. Очень оригинальный ламинат в толщине 8 мм, и его особенность — это достаточно узкая плашка. Она с большой точностью имитирует натуральный паркет. Смотрится очень бомбически. Прям вот не отличите вы его от натурального дерева. Ну, очень трудно будет, по крайней мере. Кто, наверное, в теме, тот сможет как-то отличить это. А так очень трудно. И вот совсем недавно производитель вывел на рынок коллекцию Шато Экстра. Это уже елка в 12 миллиметрах. Это вообще бомба. Ну, то есть она потяжелее, она сама по себе увереннее такая. Ну, мне просто нравится ламинат потолще. Это прям вот крутой такой ламинатик. Ну, соответственно, цена ее стала дороже. Сейчас она на рынке 3300 в 12 миллиметровом и 2700, по-моему, 2800 в 8 миллиметровом. И она отличается декорами, да, они, то есть, не пересекаются, не повтор. То есть в 8 миллиметровых одни расцветки, в 12 другие. Надо подбирать, то есть будет. Вот. Ну, мне она очень заходит, елка. Вот она у нас в салоне стоит, очень часто на нее обращают внимание, всем нравится, по крайней мере. Дисплей мы ее укладываем очень часто, и в помещении это просто космос какой-то. На объекте, представленном на этом видео, укладывали именно эту коллекцию с проклейкой швов и нахойную подложку. Да, именно с проклейкой швов, чтобы ламинат не заскрипел. Согласно инструкции этого производителя Berry Alec, так делать можно. Обратите внимание, ламинат, уложенный елочкой, вещь достаточно капризная, и укладывать его надо точно с головой. Почему ламинат, уложенный елочкой, заскрипит с большей вероятностью? Ну, на самом деле все просто. Ламинат имеет свойство расширяться или сужаться при повышении или понижении влажности. Влажность в помещении у нас, скорее всего, не распределяется неравномерно. То есть в одной комнате она может быть больше, в другой влажность может быть меньше. Ну или, например, окно у вас открыто, и в мокрую погоду идет дождик, да, влажность может подняться тут, и это изменение влажности, оно, естественно, будет действовать вот на плашки, на пол, да, особенно если там вы оставили на целый день открытые окна, и плашки начинают набирать влажность, то есть, соответственно, от этого увеличиваться. И, как вы понимаете, да, то есть происходит это неравномерно по всей площади, а с большей вероятностью набухнут те плашки, которые расположены ближе у окна, а которые в дальней стороне комнаты, они, соответственно, могут увеличиваться меньше. Но я говорю сейчас не про прям сильное увеличение, а какие-то доли, да, миллиметров даже. Но такое увеличение, оно тоже как раз-таки действует на напряжение в замках. И вот, а если учесть геометрию раскладки, ну то есть она сложная, торец каждой плашки уперт в широкую боковину стороны доски, и при этом увеличение вот это даже на доли миллиметров, о которых я говорю, всегда будет вот делать перекос, и в замках возникать вот это напряжение, нагружать замок. Соответственно, при ходьбе, когда вы будете наступать на эти доски, между плашками, естественно, возникнет скрип. Это, по-моему, само собой разумеющееся. И вот, чтобы минимизировать вероятность скрипа, елка всегда укладывается на сухое, ровное и твердое основание. Это прям вот
должно всегда быть. Обязательно используется упругая подложка не толще 3 мм. Обратите внимание, это важно. Не туплекс, не та пробковая хвойная подложка, либо какие-нибудь там синтетические, но тонкие, там 1,5 миллиметровые можно, чтобы не было возможности у ламината дополнительно ходить туда, вот, чтобы не возникало этого трения между досок. Вот. И каждую комнату необходимо, согласно инструкции, разделять порогами, то есть технический зазор. Не должно быть больших расстояний, то есть там ограничения по площади укладки еще есть. Не больше, там, по-моему, 8 на 8 у елки, там, или 8 на 6. Но чем меньше, короче, тем меньше вероятность возникновения проблем, чем меньше площадь укладывания. Когда вы уложите там 80-100 квадратов елки, не приклеивая ничего, естественным образом у вас будут проблемы. Это прям вот очень даже большая вероятность. Вот. А еще, конечно, обязательным является контролировать зазоры от стен. Обязательно оставляем зазоры не менее 8 мм. Проверяйте. Это обязательно. 8 мм как минимум. 8-10 это важно. Ну, даже с соблюдением вот таких вот достаточно жестких мер, да, никто не даст вам гарантии, что скрипа не будет, поскольку условия эксплуатации у всех разные. Поэтому лично я рекомендую всегда на любом ламинате елочкой либо проклеивать торцы досок столярным клеем, вот ПВА клеем, либо полностью приклеивать ламинат на паркетный клей к основанию. Ну, то есть на стяжку прям грунтуем и на паркетный клей. Тогда скрипов не будет 100%. С ламинатом ничего не будет, поверьте. Сейчас Barry Alec вот пересмотрел все свои инструкции, и сейчас вот только она в английской версии есть, сейчас должна скоро выйти и русифицированная инструкция, где четко прописано, что может быть приклеен. Я думаю, с любой ламинат ничего страшного, если его приклеивать, ничего с ним не будет. То есть это нормально. Другой вопрос еще, все равно вы нормально его не разберете. То есть если вы боретесь, не приклеивая ламинат, с тем, что это плавающий пол, его можно будет разобрать там и забрать с собой, бросить в елку, нормально, никогда не разберешь, не соберешь, там будут и по геометрии ошибки, и замки переломные, то есть такая затея. Никто, наверное, в 99% случаев никто никогда ее разбирать не будет. Вот. Вот, то есть я сказал, что в инструкции это прописано, и, к сожалению, только пока у Barry Alec я вот это встретил, у других производителей пока такого нет, и они, наоборот, стоят горой за то, чтобы не приклеивать, они прям вот это плавающее напольное покрытие, нельзя его приклеивать, хотя жалобы вот ко мне поступают, по крайней мере, часто. Я не знаю, как у них там, потому что, ну, навряд ли кто-то будет рассказывать, что у них жалобы есть, нету, с достаточной точностью. Ну, допустим, когда им надоест разгребать горы рекламаций, ну, я думаю, они тоже рано или поздно придут к такому же выводу. Ну, а я, собственно, приглашаю тебя за подбором и покупкой только лучшего и самого качественного ламината в нашу студию на Ташкентскую улицу. Адрес в ссылочке оставлю в описании. И также напоминаю, что у нас можно заказать профессиональный монтаж напольных покрытий. У вас точно не будут проблем. А если будут, то мы постараемся их быстро и оперативно решить. Но у нас как бы рекламаций по минимуму. Надеюсь, видео было полезным. Ставь лайк и подписывайся на канал, чтобы не пропустить новые видео. Пока, до новых встреч.